Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час парад. Минув рік після кривавих подій на Майдані. Тож сьогодні поговоримо про те, як змінилася свідомість українців після цих подій. А у другій частині нашої програми, як завжди, корисний майстер-клас. Тож залишайтеся з нами. Ми починаємо. Вітаємо у студії нашу гостю. Це практичний психолог Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Ірина Яворська. Доброго дня пройшов вже рік з кривавих подій на Майдані, і свідомість українців дуже змінилася. Почнемо з того, чому саме люди взагалі вийшли на майдан. Що сталося у свідомості, що підштовхнуло людину до виходу на майдан? До Я думаю, что все помнят то, что происходило в тот момент. Для целого ряда людей это была невозможность терпеть то, что происходит. Для целого ряда вещей это было страстное такое желание видеть будущее другим, и возможность участвовать в том, чтобы его строить. То есть две вещи: невозможность терпеть то, что есть, и большое желание участвовать в том, что будет потом. Это, я думаю, те вещи, которые вывели э, целый ряд людей вот на Майдан, на возможность разговаривать с обществом и видеть это общество как таковое. Чем можно говорить, еще ведь было национальной психологии украинцев? Э, я думаю, что... Психология как таковой, наверное, нет, потому что это более широкое понятие. Психология ⁇ это такие целый комплекс вещей, которые всегда присущи там к определенному человеку, определенной нации. А вот самосознание нации, о котором часто говорят, то, что часто обсуждается, да, конечно, в этот момент как минимум приподнялось, а многие говорят о том, что зародилось. То есть смотрите, что происходило в тот момент. Да, как всегда, прогрессивные, молодые, активные были первыми, но все-таки на Майдане оказались очень много разных людей, людей, которые нельзя как-то разделить, например, там люди, которые принадлежат одной религиозной конфессии, или нельзя сказать, что это люди определенного социального слоя. Так как объединилось очень много людей, и выделить, вот дифференцировать как определенную какую-то категорию не стало возможно, мы увидели в Майдане такую э, проекцию всего общества. И вот когда мы видим такую проекцию, можно тогда говорить, что вот наше общество такое, самосознание, мы такие. И вот это мы, оно в этот момент, э, да, появилось, да, стало сильнее. И посмотрите, как Майдан э, стал символом э, очень многих, не просто таких направлений, в будущее направленность в отличную в красивую такое будущее и люди которые были они вот говорили о каких высоких категориях э, солидарность э, самосознание такая активность порядочность много-много того о чем мы говорим э, что ну, прежде всего ассоциируется с чем-то очень качественным и хорошим то есть мы получили другое сознание наверное качественно это были это такая категория, которая уже может говорить о том, что вот наша нация, которую узнал в этот момент весь мир, на нас обратили внимание, так как это еще и на виду у всех, то это вот мы старались показаться своей хорошей стороной, все хорошие стороны пробуждались в этот момент. Почему у нас стерлись в этот момент различия, которые были до того в обществе, классовые, социальные, языковые, о которых много говорили, Восток, Запад, Украины, потерялась категория. Все наоборот настаивали на том, что мы едины, мы представляем всю Украину, нас поддерживают и так далее, и так далее. Ведь смотрите, помимо активных участников Майдана и тех, кто реально был там, было очень много пассивных участников, тех, кто отправлял туда что-то, приносил, передавал, поддерживал кого-то и так далее, и так далее. То есть это целый ряд такой различного рода включенности, но включенности разных слоев и практически ну, очень большого количества населения всего. Неодноразово ми чули фразу, що шукаючи Європу, ми знайшли Україну, і саме так і сталося у свідомості людей. І ми можемо пояснити, що національний дух завжди був на заході України. Але ми можемо пишатися і сходом, зокрема нашим містом. От у наших людей дуже багато змінилося, мабуть, більше ніж у людей зі заходу. Знаете, я бы не делила сейчас так, потому что вот то, что сделал Майдан, это как раз и есть те вещи, когда мы стерли границы, когда нам надоело делиться, вы, вы лучше в этом, а мы лучше в этом. Вы нас кормите, а мы вот вам тут дух национальный и традиции сохраняем. Но вот совсем немножечко, как по мне, акценты должны быть в другом месте. Мы все стали выбирать вот нация она разная, как и всякие, как и человек бывает разным. Вот просто единица как таковая. И мы стали говорить и думать, какими мы хотим быть завтра, каким мы хотим войти в Европу. Я думаю, что это формальность. А вообще, какими мы хотим быть в том времени, когда нас будут наблюдать завтра, представлять себя завтра. И тогда мы стали брать какие-то хорошие черты. Мы вспомнили, что есть украинский разный. Он есть там здесь на востоке, там с примесью русского, и тем не менее это один вариант, центральная Украина другая, западная третья. Но мы поняли, что мы разные, но мы есть. Вот он наш украинский. Мы увидели какие-то другие интересы о том, что да, здесь это развито, а вот давайте там, там, там это развивать. То есть вот это объединение, оно как раз не позволило сказать, что вот у нас тут больше в этом поменялось, а у вас там больше в этом. А в том, что мы подтянули все эти лучшие стороны, и мы захотели их нести в будущее. И вот это все оно і зіграло ту роль, яку ми бачили після Майдана. Ми бачили в момент майдану. І то що, на мой взгляд, ну хорошо бити без противоречий, без каких то виділення. Взагалі багато українців почали ставитися серйозно до подій на Майдані після того, як з'явилася Небесна Сотня. Це перші загиблі. Вот как это еще вплинуло на сознание украинцев и сприяло поднятию вот украинцев. Понимаете, всегда категория смерти расставляет вещи немножечко иначе, чем до этого. Мы можем делать вид, что это не важно, мы можем как-то там для себя определять, расставлять вещи, ну как угодно. Но когда становится вопрос жизни и смерти, мы тогда видим немножечко иначе. Слишком высока цена. И когда многие увидели, что те, кто на Майдане, они не просто там стоят, отбывают, что-то зарабатывают, как разгазывали и много чего другого, а готовы пожертвовать. И когда мы увидели это на глазах и видно было, что это не случайные жертвы, что это целенаправленные вещи, и люди шли до конца, их не останавливало это, вот это поворачивает все происходящее в другую плоскость. Я думаю, что отсюда категория «небесная сотня». То есть это уже категория вопрос жизни и смерти, жизни здесь и жизни после того, как ты умираешь. Для кого-то религиозные понятия, для кого-то собственное определение себя, как ты будешь чувствовать, ради чего ты живешь, и вот под страхом чего ты вообще имеешь, там мораль, ограничение себя и так далее, и так далее. То есть вот эта категория, она, конечно же, внесла свою коррективу. И э, очень легко и очень хочется давно нации как таковой и каждому отдельному человеку в частности присоединиться и увидеть в себе вот эту возможность. Многие увидели такую проекцию на себя, да, я тоже готов, да, я понимаю, да, я понимаю и сочувствую родителям, которые потеряли этих детей, да, я понимаю и сочувствую тем, кто что пострадал, но я знаю, что за меня отчасти это и мой теперь долг, и мое вот ответственность моя, мое должествование того, что я должен этому населению, этой нации, этому будущему и самому себе, который живет здесь. Я соглашусь на то, что я делал раньше, или мы будем расти куда-то двигаться и что-то делать, и как нация, и ну вот я сам лично. Поэтому да, это очень поменяло, да, это всегда является таким серьезным вопросом. В, таком, в такой ситуации, понимаете, ведь жертвы, которые были на Майдане, они оказываются намного более героичными, чем жертвы, которые мы имеем сейчас, например, в зоне АТО. Почему? Потому что в мирное время терять людей от огнестрельных ранений или вообще там... От... Это да, это, это намного серьезнее, намного э, ну, такая трагичная категория, потому что эти люди не собирались это делать. Люди, которые воюют, они с оружием, они имеют возможность защищаться. Да, не всегда, да, они знают, куда они идут. Эти люди не собирались этого делать. Они пришли сказать, как они думают, и не более того. А вот тогда, когда случилось это, мы стали понимать, ну, вопрос стоит очень серьезно. Нас уничтожат, и мы перестанем существовать. Или мы есть, и мы будем воевать, но уже теперь получается, что до последнего. І дуже важливо, що в небесній сотні є люди, які були інших національностей, але їх свідомість була саме з українцями. Вони українці, і ми зрозуміли, що не важливо, яка національність, якою мовою людина говорить, важливо її розуміння і ставлення до держави, в якій вона живе. Це, мабуть, також зіграло роль, так? якраз і є то благодаря чому з'являється самосознання нації, тобто, коли всі різні. но мы воюем за какое-то дело, это дело должно быть как-то названо. Это дело было названо наша народная Украина, наша вот родина, моя нация, мое население и так далее. И после этого, конечно же, мы имеем вот то, что мы имеем сейчас. Эти люди... Их надо было объяснять, почему они пришли бороться за нашу независимость. Они вообще понимают, что такое независимость нации, как это должно быть. Поэтому мы имеем вот Ми самі швидко успели стати нацією, і к нашої нації другие. Значит, есть Значить, є чого воювати, є за що боротися, це не пустой звук. Ви вже почали говорити про різне ставлення до жертв. Коли були перші жертви на Майдані, то всі їх ховали з почистями. Ми плакали біля екранів телевізорів. Ми рахували кожну людину і жалкували за нею. Зараз ми бачимо з новин, що кожного дня гинуть десятки, 10-20 людей. Чи можна сказати, що люди стали більш черствими у розумінні, у ставленні до загиблих? Я думаю, что, ну, наверное, с точки зрения обывательского мышления, конечно, можно так называть. К сожалению, человек такое вот э, существо, которое привыкает к каким-то вещам, это первая часть, да? И, к сожалению, мы на каком-то этапе все равно переходим к вопросу статистики. Статистика говорит о том, что вчера чуть меньше, сегодня чуть больше. Мы еще не перешли к той категории, когда совсем-совсем не, не понимаем, что за этим стоит, потому что, к сожалению, нам приходится сталкиваться с этим еще и в жизни. Мы видим раненых, которых везут в больницу, мы видим родственников тех, кто пострадал, мы слышим о них еще какие-то вещи, мы знаем о том, что там вот семья погибшего там-то делает то-то, то-то, и мы еще не перешли на категорию там, жесткости и жестокости много еще идет такого поддерживающего эмоционального такого вот влияния от того, что война-то есть, и она может завтра коснуться нас. Вот этот страх и нежелание получить не дает нам быть уж до конца черствыми. Но, к сожалению, действительно на определенном этапе категория статистики становится, ну, начинает играть свою роль. Я думаю, что чем больше статистики в жизни у нас будет, и мы будем так относиться, тем больше это будет показатель того, что... То, что произошло год назад, мы начинаем терять потихоньку. То, что произошло тогда, мы не видим э, реализации дальше. Мы не видим той ценности, которую хотелось бы видеть. Я не могу сказать, что у нас там ничего не поменялось, но э, население хочет большего, и мы ждем большего. Мы надеемся, что вот-вот это закончится, и мы тогда сможем развернуть крылья и стать теми, кем мы хотели быть, когда Майдан затевали, и когда мы Майдан... вот ну, проявил себя в полном объеме. То есть возникает разочарование у людей после этой поднесенности, да? Разочарование, наверное, пока нет, скорее досада о том, что нет, до сих пор мы не смогли. То есть это еще та категория, когда мы ждем, и мы, к сожалению, не видя всего, чего хотели, но очень хотим, чтобы это было. Чи может это сломать все национальный дух, который давно выник? Я думаю, что сломать это, вот именно это вряд ли может. Сломать это может бездействие дальнейшее, если оно вдруг начнется, вот мы будем его наблюдать. Сломать это сможет то, что там люди там так и не увидят никаких положительных изменений, каких-то последствий. Люди не почувствуют свою защищенность в рамках вот этого нового понятия наша нация, наша Украина, и мы будем э, бороться за нее, и мы будем вот мы видим результаты этой борьбы. Если не будет, то, наверное, да, как-то это будет затухать, или же наоборот это будет провоцировать новые какие-то э, потрясения в обществе, к сожалению, да, это будет провоцировать новые майданы, но На свій час ну поки говорити об этом рано. Коли починався майдан та розвивалися усі події, національна свідомість українців піднімалася, і спочатку українці носили стрічки на одязі, вішали десь прапори українські. Потім це все трансформувалося в волонтерство. Який наступний етап встановлення такої української справжньої свідомості і справжньої нації? Знаете, я думаю, что это уже вопрос в области политических преобразований. Потому что те активисты, которые были сначала демонстрируя себя как носители вот этой национальной идеи, потом они попали в активисты волонтерского движения, я думаю, что эти люди вот захотят иметь контроль над тем, что происходит. И такой общественный контроль и возможность, прозрачность любой политической системы приведет, вот, вот эта трансформация идет в ту сторону, в открытость, в участие людей в любом процессе который им не нравится вот грамматическое лыбачение, которое появилось как категория как таковая да, меня ну, не скорее это не компания вот то что люди участвуют в этом это вот один из таких проявлений потихонечку гражданское самосознание оно переходит во все слои и прежде всего это область политики это управление государством и прежде всего это так потому что ну, чем у нас сейчас руководят волонтеры? Одним из направлений государственного правления, политики и так далее, это обеспечение наших ребят там, для того, чтобы им было ну, вот, хоть как-то более-менее комфортно защищать нас и делать то, что они делают мы потом пойдем к контролю, который будет, я думаю, распространяться везде. И это вот признак, опять же, более развитого общества, более осознающего себя и с гражданской позиции и со всех остальных сторон. Что до тех хлопцев, которые сейчас находятся в лікарні с пораненнями, вы работаете с ними, вы общаетесь. Чи не втратили они ось цей бойовий, бойовий дух, це піднесення? Багато хто йшов добровольцем, щоб захищати нашу країну. Зараз вони не бачили можливо той підтримки, на яку вони розраховували від влади, чи від когось ще, як вони налаштовані. Я думаю, что, знаете, вот насчет поддержки, они ее чувствовали, потому что они не, ну, понимают там, да, что они не видят там государственных каких-нибудь там мероприятий или еще чего-то. Хотя, опять же, это, я думаю, что есть для них в каком-то виде, в каких-то вариациях обязательно. Но виде волонтерское движение, виде, как к ним относятся здесь, когда они возвращаются, я думаю, что они отчасти это ощущают. насчет того ну, знаете, я редко вижу, работая вот в Мечниково, редко вижу тех, кто, попав в госпиталь, не кричит, пустите меня обратно, пустите меня поскорее, я хочу, у меня там друзья, ребята, они мои братья, они больше, чем кто бы то ни было для меня вообще. Поэтому, если это считать вот как раз тем духом, из-за которого они там, то да, конечно, есть, и оно никак не снижается. Есть скорее утомленность, чем снижение вот такого национального духа от того, как затягиваются какие-то вещи, от того, что хочется активных действий им там, потому что есть впечатление, что вот давайте мы сейчас соберемся, быстро все сделаем и пойдем заниматься нашими мирными делами. Это скорее есть, но опять же они видят ну, возвращаясь в общество, я думаю, что не, не, не напрямую прям сталкиваются вот с таким безразличием, непринятием и так далее и так далее. Хотелось бы больше, надеюсь, что будет больше, но пока еще так, и пока еще не могу сказать, что они там бесконечно теряют свое приподнятое настроение, желание дойти до конца, получить эту победу, о которой они мечтают. Нет, многие говорят там совершенно такими э, категориями очень серьезными, мы еще увидим парад, мы еще будем победителями, поэтому нет, еще все это ну, вот, в силе. Для них головне це перемога. Вони не прагнуть повернутися до родини, до дітей, до дружини, тому що їм складно адаптуватися, чи справді вони так мріють про цю перемогу. Я думаю, що є різні варіанти. З однієї да, сторони хочеться. І для мужчин отримати результат це завжди найважливіша і важливість. Я думаю, що багато з них. понятие получить победу и вернуться домой вообще-то отождествляют это для них одно и то же насчет адаптированности здесь да есть те у которых есть вот мы разговаривали там в прошлый раз о том что для тех у кого есть свои проблемы с которыми они отчасти убегают которых они оказались там да такая категория есть и они с опаской думают о том как они будут это делать но есть и вторая сторона понимаете на войне всегда прятаться не будешь и, возможно, вот мы научимся помимо того, чтобы вот осознавать себя, приходить за помощью к другим, к своим близким для того, чтобы решать эти категории иначе. И надеюсь, что мы потихонечку, ну вот, во время в то время, пока это все еще развивается, будем учиться и будем как-то там иначе трансформировать. Поэтому, да, к сожалению, есть те, кто прячется, но далеко не всегда это вот тотальная вещь и далеко не всегда это единственное, что ими руководствуется, ну руководит. Можна зараз сміливо говорити, що українці мають незламний дух, це незламна нація. Ми вже впевнилися в цьому, що нічого не зможе от змінити от ту державу, яку ми хочемо побудувати, таку нову справжню українську державу. Понимаете, ну якби как бы немає нічого вічного і постоянного ситуації, які можуть нам підкосити наш дух і зробити якісь. Я думаю, что вот как раз категория Небесной Сотни это та категория, которая или вот то понятие, или те люди, которых мы помним, это то, что нам позволяет понимать, что если мы захотим да, тяжелой ценой, но мы получим то, что мы хотели, и мы сможем добиваться, и как нация мы можем объединяться. Сколько нас не разводили Запад и Восток, мы все равно имеем вот общий Майдан, не два разных во Львове и в Киеве, или во Львове, или в Донецке, да, то есть это совершенно точно общая идея. Поэтому говорить о том, что сломают, наверное, нет. Говорить о том, что очень хочется поднять Украину как нацию, даже самые страшные противники Майдана как такового, я думаю, что мы ну, все знаем, что есть люди, которые до сих пор считают Майдан виной целого ряда плохих вещей и только не говоря о том, что есть хорошие какие-то вещи для нации как таковой. Да, Майдан, как и любое потрясение, как и любая революция, принес очень много и тяжелых последствий. Так всегда бывает. Мы не можем обмануть законы природы, там, общественного развития. Но есть вот эти вещи, которые жиздятся на этом. То есть Спросите у любого человека. Я думаю, что любой хочет, да, восстановить мир в Украине, любой хочет, да, сильную Украину, видит разные пути, считает, что это пагубный путь, а вот такой, ну, должен быть. Это второй вопрос. Но все хотят. Все хотят подняться в глазах э, там, мировой общественности, как то, та нация, которая смогла выстоять, восстановиться, э, подняться в духе и, и делать то, что мы можем делать. Показать, какие мы можем быть, не только там воюющие друг с другом, а вот как целое общество, как большая семья, развиваться, куда-то двигаться, что-то делать. И на от вас, как психолога, порады нашим глядачам, Як все ж таки не втратити цей дух, не розчаруватися через скрутні події, через те, що у нас в Україні наголошена війна? Як себе поводити і як вірити? Вірити в те, що все ж таки у нас все буде добре. Знаете, я думаю, що самым главным, таким фактором, который допомагає вірити, це ті досягнення, які є. Очень жалко, якщо Майдан переобразується в війну і победу в зоні АТО. и на том все. Давайте помнить, что мы очень хотим, кем мы хотели быть там, кем мы хотели выйти. И давайте делать простые конкретные вещи здесь у нас. Я думаю, что у каждого есть там область своей ответственности, за которую он может, отвечая, сказать, вот да, я сделал больше, я сделал лучше. Не знаю, в чем это проявляется. У каждого по-своему. Кто-то улицу убрал, подъезд перекрасил, а кто-то сделал какие-то другие конкретные вещи, помог волонтерскому движению или еще где-нибудь. Если мы будем открыто делать и делать это со словами ⁇ Давайте сделаем нашу страну другой ⁇ я думаю, что вера не пропадет ни у кого. Давайте пробовать участвовать в том, что является всеми процессами, помнить, что мы ну, можем где-то помогать, где-то участвовать, делать маленькие дела, получая результаты, будем помнить, вот там, все это ради Майдана. Думаю, что получится все. Дуже вам дякую за ваші поради, за вашу роботу. Гадаю, що саме так і буде, і що вже дуже скоро на Україні запанує мир. І оту національну свідомість, яка з'явилася у часи Майдану і продовжує розвиватися у кожному українці, нічого не зламає. Незламність духу це найголовніше, що зараз є. І становлення нації також відбулося. А криваві події Майдану ми також не забудемо. І низький уклін усім, хто загинув, і усім, хто зараз захищає нашу землю від ворога на сході. Перша частина нашого ефіру добігла кінця, прямо зараз для вас сюжет вже зовсім на іншу тему. А потім майстер-клас. Тож залишайтеся з нами.